Бізнесмену Ігорю Коломойському за рішенням суду дозволили не платити до бюджету штраф 4 мільярди 700 мільйонів гривень. Тобто так просто взяли і пробачили за те, що він завищив ціну на бензин. Про це повідомила колишня державна уповноважена антимонопольного комітету України у 15-19 роках Агія Загребельська. Ну, тобто, тут пробачили, але і ця історія має продовження. Мається на увазі історія Ігоря Коломойського. А, водночас, як пише кореспондент дзеркала тижня Ігор Москалевич, Ігор Коломойський використовує спірні 9 мільярдів кубометрів газу для того, аби виторгувати собі у НАК Нафтогазу України» найкращий шматок від Укрнафти, тим паче поділ спільного майна вдало співпаві з неприсічними успіхами олігарха в судах із приходом до «Нафтогазу», схильного до компромісів Юрія Вітренка. Ну, це історія, яку варто обговорити, звичайно. І ми про це поговоримо із Марком Савчуком, головою ради громадського контролю Національного антикорупційного бюра України. Пане Марко, добрий вечір. Чуєте мене, так? Отже, сата да, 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 прикрас да спершу щодо судового рішення, чи це вже остаточне рішення, чи його ще можна оскаржити? Як тут так е склалося, що борг, який мав би сплатити олігарх, в принципі, не бідна людина Україні, якось е е служителі Феміди вирішили з нього не стягувати. Это, в принципе, шикарная история, которая очень показательная для Украины и которая, кстати, имеет берет свое начало в окружном административном суде Киева, где есть такой знаменитый судья Павел Вов, против которого уже не раз были опубликованы большие расследования в Набу, и в принципе вся эта история начинается оттуда, когда антимонопольный комитет Украины получил. Данные от Набу, которые проводили обыск, обыск в Днепре о том, что существует некоторая группа компаний, которые под контролем Коломойскому, которые вместе используют свое положение для того, чтобы контролировать цены. Значит, антимонопольный комитет получил эти данные и, соответственно, начал свое расследование и вынес решение о том, что Коломойский должен заплатить штраф в размере 4,7 миллиардов гривен. Однако Коломойский пошел в ОАСК и добился такого решения о том, что АМКУ не может использовать данные набу, то есть данные правоохранительных органов, то есть получается их решение основанное на полученных данных от правоохранительных органов не является действительно, вот и соответственно АКУ побежали в апелляцию опротестовывать это решение. В конце концов, дело было в Верховном суде, где Верховный суд вынес четкое решение о том, что типа, все, ребята, МКУ cool имеет право использовать данные правоохранительных органов и... И поэтому их решение правильное, их штраф Коломойскому правильный. Однако то, то решение, которое выбил Коломойский в окружном административном суде Киева, это было обеспечение позову. То есть это еще не было решение по сути. И вот буквально за день до решения Верховного суда... А окружной а, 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 административный суд выносит решение по сути. А, а решение Верховного суда было именно про обеспечение позову. Иными словами, решение первой инстанции, несмотря на решение Верховного суда, вступает в силу. И то, что мы сейчас видим, это уже решение апелляционной палаты. Апелляционная палата также говорит о том, что антимонопольный комитет не имеет права использовать данные правоохранительных органов, несмотря на то, что до этого Верховный суд уже говорил, что типа ребята, смотрите, закон, антимонопольный комитет э, Украины, а как им еще использовать э, данные, если, ну, простите, э, правоохранительные органы заходят на компанию, проводят обыск, получают фактаж, и, конечно, МКУ должна иметь возможность воспользоваться такими данными для того, чтобы принять какое-то решение. Потому что антимонопольный комитет – это не орган. И вот, соответственно, вот Апеляційна палата зараз согласилась з окружним судом Києва, тому що э, Коломойський може этот штраф не платить. І, естественно, воно буде сейчас а п'ять опять опять уйдет в Верховний суд. Вот така ситуація, що це в Тобто крапка історії ще не да, крапка в цій історії ще не поставлена поки що. Є ще ні, але вона ну, можна... смішна сама по себе. Але от як вважаєте, тут э, помітна э, політична воля, знаєте, такий вітер, можливо, якийсь э, э, з печерських пагорбів прилетів, і от э, він задурманив голови суддям. Можно про это говорить и так образно, дуже, не на что не натекать. Я же говорю, это прекрасный кейс, так как. А президент Украины Владимир Зеленский говорил о том, что окружной административный суд Киева полностью себя дискредитировал и зарегистрировал законопроект Верховной Раде, который распустит окружной административный суд. И это было уже где-то летом 2021 года, вот прошло у нас, значит, около там, почти полгода, а этот закон все еще не вынесен на Верховную Раду и все еще не проголосован. Вы... Этим ми можемо иметь прямое доказательство о том, що е, воля власті в цих рішеннях определенно є, тому що якщо б вони хотіли, вони бы, они бы этот суд уже давным давно розпустили. Ну, але бачить факт, ручний... що цей суд ще не розпущено, це воля президента. Ну, бачите, ручний суд дуже до речі вигідний. Хоча зараз е, якісь там е, почули аудіофайли, якісь розмови. Президент там ну йому передали, і вже він говорить про держпереворота, коли свого часу суддя ВОК були його записи, де він говорив про те, що він взагалі контролює державу, що він всіх там може ну так построїть, скажімо так, м'яко там дуже нецензурно говорив. Але бачите, до цього часу сидить там, приймає якісь рішення. Інша історія знову ж таки пов'язана з Коломойським. Ну з одного боку, знаєте, зараз. Я не проти і не за. Це бізнес, так але ви розкажете, хто правий, хто не правий. Да. До нового року має відбутися розподіл да. «Укрнафти» між двома акціонерами Коломойським і державою. Ну, держава там має 50 прислів нас. розумію, в укрнафті, да. але да. так виходить, знаєте, як. фильме свадьба в Малиновке. Это мне, это опять мне, это всегда мне. А это тебе, а это тоже мне. Ну, знаете, когда там делали мне вот эту скриню, и да, один да, себе да, забирал найкраще, а іншому давал то, что осталось. И вот... до нового року це має статися. Як ділять, чому держава, яка є мажоритарним власником, отримує менш прибуткові активи, і чи можна в цю ситуацію зараз втрутися? Плюс нагадаю, що є 9 мільярдів кубметрів газу, які свого часу, нібито, взяв ну там взяли в Коломойську, Зараз йому мають повернути, а 9 мільярдів кубметрів при тому, що тисяча кубів коштує тисячу доларів. Ну ми розуміємо, яка це ціна? Будь ласка. Смотрите, ну пока еще ничего не разделили, поэтому мы не знаем. То, то что чему, кому, куда отошло, по факту пока что мы не знаем. Ну, то есть это просто разговоры. Однако, абсолютно верно, ситуация наступна. Ситуация в том, что Коломойский требует от «Нафтогаза» компенсации в виде или газа, или денег. За отбор газа, который происходил 2006 года, и очень вот прямо здесь нужно мне кажется отметить, что этот суд пошел вперед. Ну то есть типа суд начал активно развиваться, и мы получили ту ситуацию, которая есть сейчас. Тупо в день назначения Юрия Витренко на позицию генерального директора А Я не думаю, что это совпадение. Вот Я думаю, что именно такой смены менеджмента и добивался Коломойский, потому что на данный момент теперь у Коломойского есть очень сильная карта, в разговоре с администрацией президента, которая влияет на менеджмент компании напрямую, о том, что он хочет забрать, а что он хочет оставить, конечно же. До этого у «Нафтогаза» была очень искусная линия защиты, которая фактически говорила о том, что, ребята, для того, чтобы сказать о том, что «Нафтогаз» забрал «Укрнафтогаз», это нужно доказать. Это нужно доказать, а значит, нужны первоисточные документы, которые показывают факт Акт передачи этого газа конкретно от Укрнафти, конкретно а, Нафтогазу. А таких документов нет. А соответственно, как только суд вдруг признает, что да, вот эти 9 миллиардов были переданы, любая другая компания на следующий день может прийти и такие документы предоставить, что на самом деле это был ее газ. И на самом деле это ее газ ушел в Нафтогаз. Понимаете? Теоретически такая возможность была, а значит суд не может принять такого решения. Точка. И, как видите, такая позиция защиты очень долго позволяла нафтогазу э, защищаться. Однако, вот теперь э, мы имеем кардинально другую ситуацию. Однако, теперь все обсуждают, э, что буквально через несколько месяцев уже будет какая-то сделка между Коломойским, э, который представляет Укрнафту, и нафтогазом, э, который представляет Юрий Ветренко, э, где что-то где-то поделят. И, ну, то есть, естественно, большой вопрос, что конкретно где. Однако, смотрите, по ситуации вокруг э, антимонополь комитета и штрафов 4,7, по ситуации со, смен... со сменой менеджмента в Махтагазе, по ситуации с поведением журналистки Насталии Масичук за столом во время пресс-конференции к президенту, где она фактически защищала президента, как, знаете, герой, который летел на амбразуру. От определенного мы можем увидеть о том, что есть как минимум взаимопонимание между администрацией президента и Коломойским. А поэтому ну, я бы не надеялся на знаете, разделение компаний в пользу государства, если мы видим очевидные признаки того, что администрация президента как минимум союзник вместе с Коломойским. Мне очень понравился журналист, который на пресс-конференции сказал, а вы, значит, сейчас будете воевать с Ахметовым, так? А значит, вы должны иметь какого-то большого союзника в лицах другого олигарха. Неужели это Коломойский? И вот по иску Коломойского по Укрнафте мы конкретно сейчас и увидим, являются они союзниками или нет. Я считаю, что, конечно же, я не знаю. Я лишь нагадаю, что своего часу Витренко, там, по-моему, раза три намагалися через Верховную Раду пропхнуть на посаду министра энергетики. Это не удалось сделать, но вот он занял свою посаду в другом месте, возможно, даже более впливовому. Дякую дуже Марк Савчук глава Ради громадського контролю Національного антикорупційного бюро України, був з нами.